Дело в том, что мы наконец-то поймали ту истину, мы играем командно. И это влечет за собой борьбу, защиту и победы. Игра была сегодня не из легких, но мы прижали до конца и сделали то, что должны были сделать победу. Забросил знал, здесь, где -то, где -то... Ну, хороший настрой проиграли в прошлую игру, наверное, ребята собрались и зазлились, да? Конечно. Трехочково это хорошо. Побольше бы это будет вообще замечательно. Будем стараться, будем тренироваться. Будем дальше продолжать прогрессировать. Вот поздравить болельщиков. Спасибо за поддержку. Они нам помогают в очередной раз и поблагодарить э, руководство спортивного клуба армии. Всю ночь устанавливали табло, просто игра могла не состояться. То есть, я не знаю, болельщики знали или не знали. Я их благодарю. Всю ночь шла работа. Э, руководство клуба и руководство спорткомплекса. По игре. Ребята сегодня очень хорошо настроились. Мы единственное переживали то, что две игры подряд. У нас сейчас этот первый опыт этих игр в этом чемпионате. Но мы играли длинным составом, как вы видели. И сегодня выполнили тренерские установки. И вот радует 24 голевых передачи. Это уже показывает о том, что у нас создается команда. Меняли тактику. Где-то играли с зонным прессингом, где-то лично. Ну, единственное, на подборах надо поработать. Вот это наша сейчас чуть-чуть проблемная ситуация. Из -за, не из-за того, что выше, мощнее. Просто люди идут на, на подборы, а мы в это время смотрим непонятно куда. Вот это, над этим надо будет работать, и мы постараемся исправить те ошибки, которые были в этих двух играх. Я поздравляю. Не хочу говорить. Пусть это будет моя тайна. Я, у меня есть, Я, меня я я поздравляю Одессу с победой, уверенной победой. Ну мы будем разбираться.